Визелотон сповільнює помутнение кристаллека при катаракте. Если даже туда НАТО введут войска и поставят свои базы, это, в общем-то, для одного... Ну, я не знаю, для, для пари орешників роботи здесь даже не можна ніяких сарматів э, э, применять. Максимум что-то арешники і такое. Вот. Ось цими воланнями оголошую новий тиждень нікчемних заяв на болотах відкритим. І одразу нагадую: Російська Федерація країна тотальних брехунів, циніків і терористів. І наступні заяви яскраве тому підтвердження мы, в смысле, как человечество, доказали, что мы отлично справляемся с уничтожением инфраструктуры, уничтожением городов без приміня дерного оружия. Як бачите, що на день так на болотах новий сезон путінського балагану. Бо блазні бункерного продовжують пробувати дно своїми заявами. Тож про це і поговоримо. Вітаю, я Інна Набок. Ну а це свіженький огляд російської пропаганди, бо я знову зібрала до купи всі маразматичні заяви ротів Путіна, щоб показати вам, що Російська Федерація приречена. Ну і про фронт теж поговоримо. До речі, московити теж кажуть, що головні події розвиваються у них на фронті і додають, що в них все. Доброе. Главные события развиваются не в экономике, не в политике, а там, у ребят на фронте. И у них все хорошо. Тем часом их не все хорошо, ныне выглядая насправде ось так. Я к вам. Юрий Петрович, а что в Купинске? Потому что наше Министерство обороны доложило, что две трети зданий уже нами контролируются. Мы знаем, что наши Минобороны ну, с небольшой задержкой по понятным причинам это рассказывают. Что сегодня там происходит? Вы знаете, Купинск дается очень тяжело, большой кровью. Я не торопился бы. У противника там очень долго были серьезные преимущественные позиции. Он создал так называемую килл-зону да, около 20 километров, когда все это в общем-то, контролируется беспилотниками. И вот под таким контролем ураганным мы умудряемся проходить вперед. Но, про это на российских телепомыках мовчать, И эти кадры никогда не покажут, как и следующие отвертки знания путинских воинов. Я уже четвертые сутки без воды, без еды. Ни провизии ничего нет, ни еды, ни воды тебе ничего не дают. Не знаю, у меня нету вообще. У меня во рту все сухо. Я не могу ничего прям. Ни слюнки, ничего нет. Трясет слабость. Вот такая вот. Летит. Их тут как будто воздушное пространство для них открыто. Командиры сидят в блиндажах, только рассылают поручения. И... Вперед туда, вперед сюда. Пошел, побежал. Поцики без воды вообще прям. Они не передвигаются, в обмороки падают. Всем по Вот все валяется. Обоим полные. Патроны. Все валяется, пацаны его избавляются, чтобы лишь бы воды с собой взять. Каски, всякой хуй. Двухсотый валяется, никто не выносит. Гниют и всем. Вот если то, что там говорят они. І просувають, що бізнесті пропав. Всі знають, де люди лежать. У нас на позиції лежала двох двохсотих, то один-трьохсотий витік покіп. От пацани валяються. Але попри все це, гарматного м'яса в Путіна, на жаль, багато, і його він не шкодує. І знаєте, не пошкодує і для Європи граптом що. Бо нагадаю, всі ці нальоти дронів на територію інших країн не просто ж так. І європейські політики це мають нарешті усвідомити, а не продовжувати робити вигляд, що вони, тобто ці дрони, не несуть загрози, як і до речі, громадяни європейських країн. Бо саме на них зараз розрахована нова методичка Путіна, і його посіпаки зараз дуже активно намагаються тиснути саме на громадян ЄС. Ну, щоб ті своєю чергою тиснули на своїх політиків і виступали проти підтримки України. І виглядає це ось так: європейські політики. представители Брюсселя должны честно рассказать своему населению, по крайней мере, цифры озвучить. Вот что заплатит европейский обыватель? Это его деньги. Правда, они сейчас пытаются, вот эти замороженные российские активы, именно поэтому и пытаются. Потому да, что понятно. денег нет, денег нет, вот они говорят, так вот они, вот они деньги, там, давайте уже наконец их украдем, потому что уже своих фактически не остается. Поэтому на самом деле цифра абсолютно безумная на фоне тех социальных ограничений, которые вводятся в европейских странах, на фоне заявления, что отменяется государство всеобщего благосостояние тратить более 100 миллиардов в год на, на войну, на войну, это абсолютно чудовищная сумма, которую, по крайней мере, европейские бюрократы должны честно озвучить своим гражданам. Ну, она может и чудовищная, и вообще все это похоже на, на безумие. Но, как справедливо заметил Владислав Владиславович, значит, платить будут пока, пока есть, так сказать, то самое пушечное мясо, пока есть кому, так сказать, воевать. А теперь, что касается, где его вообще взять-то? Єсть міста, сказав я. От Ось вам і улюблена тактика московитів бити не по фронту, а по головах. Кремлівські пропагандисти чудово ж розуміють, гармія Російської Федерації насправді не здатна перемогти на полі бою, тому вони намагаються розхитати тил ЄС. в принципе, Европу можно бросить на войну с Россией, как бы, да, это обрушит ее экономику, а выигрыши останутся американцы. Вот, вот так вот, вся разница. То есть нам, в принципе, в этом смысле то непонятно, что лучше, не слаще. Вот, и так далее. То есть с этим, с этим есть проблема. А так, что касается остального мира, и в долгую, если, конечно, Западу, еще раз говорю, не удастся все это вернуть в какую-то бешеную войну, в которой все останется одна Америка, вот, а, и она увильнет, так сказать, вывернется, то в общем и целом, конечно, Запад теряет и мировое господство, и теряет, так сказать, и весь остальной мир. Проблема, я говорю, только в том, что он просто так, конечно, отказываться от этого не будет, и вот эта вот агония, она может быть достаточно долгой и очень кровавой. Вот ну а так як ми знаходимося, значит, в соответствующем географическом положенні, то ясно, що для нас і это... раніше всегда були проблеми, і проблеми это является сейчас. Отже, зважаючи на всі ці заяви, їхня логіка насправді проста. Якщо європейці почнуть вірити, що допомога Україні ну надто дорога, затягує війну чи б'є по їхніх гаманцях, то тоді політики під тиском власних виборців зменшать підтримку Києва. І це саме те, чого Кремль домагається: залишити Україну сам на сам з агресором. Тобто вони намагаються посіяти втому, апатію і навіть страх серед громадян ЄС, щоб звісно знищити єдність і зробити свою роботу чужими руками. А отже, ми маємо показувати такі заяви і, звісно, розбивати наш мета. Ну це щоб путіну не вдавалося розпускати свої криваві лапи і впливати на настрої європейців. То, что они с идеологической точки зрения будут трепать всем нервы, тоже вряд ли вызывает какие-то сомнения. Вопрос здесь в другом, что ни один человек не способен вот бесконечно существовать в режиме вот такого психологического возбуждения. Ну, просто в какой-то момент наступает усталость. Я не знаю, когда она наступит в Европе. Не берусь судить. То, что очень многие недовольны тем, что происходит, это совершенно очевидно. Европа шагнула вот в эту модель. Опять же, когда вот это происходило сто лет назад, жителям Советского Союза было сильно проще. Существовал железный занавес. О том, кто там что говорил, кто там что писал, никто не знал. В принципе, да, потому что газета правда давала это дозировано очень. И еще с комментариями соответствующими. А здесь ты это получаешь в режиме реального времени. И это любой человек видит. И, конечно, это сильно действует на нервы. Сильно действует на нервы. Але повірте, і це ще квіточки. Бо чим далі вріз, тим більше дров. Як вам наступні заяви кремлівських пацюків? Бо вони не стримують себе у нікчемних висловлюваннях. І на багатомільйонну аудиторію ліється Ось це ми, ми, ми в смыслі, як людство, доказали, що ми відлично справляємося з знищенням інфраструктури, знищенням городів без плюміння дернаружжя. Вот Більше того, так як точність. обычных вооружений растет. Вероятно, какие-то задачи, которые ранее предполагалось выполнять только с помощью ядерного оружия, можно выполнять и без них. Я имею в виду боевые задачи, там уничтожение каких-то радиокурационных станций, заводов и тому подобное. Но с точки зрения сдерживающих эффектов, так сказать, с ядерным оружием ничего не сравнится, просто потому что одно дело, когда на уничтожение там, завода, моста, города уходит какое-то значительное количество боезарядов и проходит время, А по Тим часом на виборах Молдові впевнено перемогла проєвропейська партія Маї Санду. Ну а російська опозиція програла. Тож, як розумієте, в бункерного і його посіпак дуже підгорає. Когда Брюси Брюс Віліс везуть на інвалідні э, коляски, а нічку то убігають, то нарід Молдова Вот Ну вот, что-то из, что из этой серии, понимаешь. Но всем воздается за грехи свои, да, и всем воздается вот получить вот такое политическое руководство, которое скоро отправит этот очень небольшой народ еще на войну с Россией, в любом случае, в случае своей победы. Ну вот они по-другому просто не смогут. Вопрос, когда? Да? Прямо сейчас или кинуться на то же Приднестровье, или дождутся, пока русские танки окажутся где-нибудь в Одессе. Тогда подключаться уже, как они считают, совсем НАТО за спиной. Ну, это достаточно будет смешно выглядеть. Но, понимаешь, это все равно, в любом случае, это проблема локальная, сугубо региональная. И если даже туда НАТО введут войска и поставят свои базы, это, в общем-то, для одного, ну, я не знаю, для, для пары орешников работать. Здесь даже не нужно никаких сарматов применять. Максимум искандеры, там, орешники и что-то еще вот такое. Вот. Ну, неинтересно, в общем. -то. Результаты такие не очень впечатляющие для молдавской власти, да, потому что получается, что ну, общество разделено, ну, как бы результатом этих выборов там почти 50 на 50, то есть, если даже верить официальным итогам, то сказать, которые там ЦИК Молдавии подвел, то есть, в общем и целом, там, ну, примерно половина на половину разделяются голоса, это с учетом всех тех, так сказать, нарушений, с перекосов в сторону голосования на иностранных участках и, и прочее, прочее, то есть, это означает, что никакого такого, ну, однозначного, так сказать, да всеобщего одобрения курса Майосанду в его просто нет, да. Ну ж даже, я говорю, вот нынешние эти результаты, даже в официальной версии, они не подтверждают. Там одно дело, когда там, условно говоря, там 70-80% там процентов, все за Европу, ура, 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 ура. Но даже при нынешней, так сказать, при нынешней власти, при давлении на избирательный процесс этого обеспечить не удалось. Але знаете, чтобы там не відбувалося на болотах, и какие бы не лунали, главное справді тут и зараз, бо что у в нашей стране. Поэтому давайте підтримувати наши силы обороны. Нагадую, зараз я собираю на авто для артиллерии Іслів НГО. тому скануйте ось цей qr код на екрані і долучайтеся. Важливий кожен донат, бо він наближає нас до закриття збору. Тож нехай ця автівка якнайшвидше відправиться на фронт, щоб наші сили оборони відправляли окупантів туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій землі. І, звісно, дякую вам за зворотній зв'язок і за те, що дивитеся. Нагадую, підписуйтеся на канал і залишайте свої вподобайки та коментарі і під цим випуском. А с вами была я Инна Набок. Берегите себя, берегите Украину и до встречи в следующем выпуске!